День Победы, как он был от нас далек, словно тлеющий в печурке уголек. Здравствуйте, друзья, с вами снова я, Захарыч Блаженный. Простите, пришли мне на ум эти слова, вот из этой прекрасной песни. И сейчас вот канун Старого Нового года, странного самого праздника на свете, одного из самых странных, хотя в Иерусалиме полно странных праздников, но этот праздник один из самых странных, так же, как и новость о том, что ученые из Орегонского университета обнаружили, что каннабис может облегчать течение модного ныне явления, заболевания. Ну, вы поняли, о чем я говорю. А каннабис — это запрещенный там в Иерусалиме наркотик, именуемый конопля в просторечии. Дорогие друзья, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, загляните в описание этого видео, чтобы поддержать мой труд. Я, видите, не поленился. Вы не видите, но я не поленился. Это второй дубль. Я перезаписываю, потому что тема важнейшая, и я упустил несколько важных моментов. А моменты важнейшие я перезаписываю. Речь идет не только о Казахстане, но обо всей Средней Азии, а также о двуслойности власти Эрефистана. Дорогие друзья, у меня за спиной вы видите здание МИДа, Министерства иностранных дел Российской Федерации. Это одна из 7 сталинских высоток, монументальных, прекрасных таких в своем роде зданий. Она с ошибкой. Архитекторы недоучли вес сопротивления материалов и все такое, вес конструкции, и поэтому шпиль сделали не каменным, а фанерным. Каменной бы конструкция не выдержала. Вот так вот бывает, маленькая ошибочка, и теперь красят фанеру, и меняют ее постоянно. Саляуи. Что ж, здесь, дорогие друзья, здесь, да, я помедленнее повернусь, здесь мы наблюдаем Евгения Примакова, бывшего главу правительства РФ и министра иностранных дел, того самого, который проявил решительность, востоковед. И вот давеча его внук, глава Россотрудничества Евгений, если я не ошибаюсь, Александрович Примаков, взял и поссорился, ну как поссорился, дал, как ему показалось, достойный ответ Аскару Умарову, министру информации Казахстана. А незадолго до этого, и одновременно с этим, в Казахстане началась и проходит большая чистка силовиков. Итак, дорогие друзья, давайте посмотрим, что же происходит. Карим Максимов, экс-председатель Комитета национальной безопасности Казахстана, это аналог ФСБ, ну, госбезопасность, такие масонские структурочки. Так вот, Карим Максимов, по нему целое дело ведется, потому что там речь идет о попытке мятежа и государственного переворота во всем Казахстане. Понимаете? И речь идет, естественно, о недавних событиях, когда в итоге вводили войска АДКБ, то есть России и Белоруссии, и славяне убивали восставших казахов, в том числе новейшими средствами ЛЕР. Не знаю, что это, но вот полубезоружных людей с автоматами в пустыне уничтожать вот так — это прям вот за милую душу. Какая же гнусь. Вот. Так вот, Аскар Умаров, министр информации Казахстана, написал где-то у себя в соцсетях, сказал, что в Астане такое дело, я не дословно, но цитирую, и простите меня за кавычем, что в Астане везде, где бизнес русский, там сервис отвратительный. Он другое, более грязное слово употребил и сказал: это у них в крови. Это я вопрос делаю. Он вопроса не делал. Это утверждение было. Это у них в крови. Вот так вот. Господин Евгений Примаков, внук Примакова, господин Примаков, внук Примакова, такой с бородой красивый, рисоваться любит, он взял и решил уподобиться подвигу деда. А дед действительно сделал подвиг, определенного рода подвиг. А когда он летел на переговоры очередные между США и РФ в 1999 году, когда США начали бомбить Белград, столицу Югославии. И тогда Примаков, министр иностранных дел, приказал развернуть самолет.
вот, и прервал переговоры. Это был серьезнейший тогда шаг, достойный шаг, что бы то ни было. Вот, несколько беззубо по сравнению с бомбардировкой, но все же. Вот. Что делает внук в ответ на выходку Оскара Умарова, министра информации Казахстана? Он берет и пишет у себя в Твиттере или в Телеграме, не помню где, что у нас традиция, у Россотрудничества, мы с русофобской дрянью, я цитирую, не сотрудничаем. И знаете что? Соглашусь, правильно, не надо сотрудничать. Только это же неправда. Понимаете? Ну, начнем с этимологии слов фобия. Да? Фобия – это страх. Вот. Ну, нас мало кто боится. Ну, только если как психа с гранатой. К сожалению, до такого положения дел мы дошли на международной арене благодаря правлению нелицеприятнейшего Грацуна на потайных каблучках, но вы поняли, о ком я. Вот. В общем, Евгений Примаков, внук, так вот думает, что он отрезал. Восток, дело тонкое. Внук до деда не дотянул, потому что дед был востоковедом, причем хорошим, качественным востоковедом был господин Примаков-старший. Вот его я уж назову, заслужил. Вот. И тут надо не скоропалительно бегать, кричать, ругаться и разными, ну ладно, не буду опускаться. Государственный деятель такого уровня обязан не на 2 хода вперед смотреть, а на 22 и в шахматы играть уметь. Не у него так вот. В общем, дело обстоит совершенно не так. Насколько я понимаю, с делом Карима Максимова, экс-главы Комитета нацбезопасности Казахстана, и арестом еще и 2 его заместителей, ну, это экс-экс, но это связано то, что Казахстан решительно уходит от России. Все. Я хотел было шапку новогоднюю одеть, шутки ради, но не до шуток. Казахстан уходит от России и идет чистка. В первом ролике на эту тему, на тему Казахстана, на моем основном канале, я, друзья мои, говорил, что след иностранный. Но потом я сказал, что никогда РФистан и Казахстан не скажут, чей след. Потому что для РФистана это поражение, путинское поражение очередное, а для Казахстана это скоро перестанет быть секретом. Потому что скоро Байконур будет китайским. Да-да-да-да-да-да-да. Знаете как? А потому что Дмитрий Рогозин, тот самый, у кого лицо покраснело, ну, очевидно, потому что, как и я раньше, накатить. И летать на еврокоптере, несмотря на то, что производят российские отечественные вертолеты, но предпочитает еврокоптер. Он запретил Оскару Умарову, члену правительства Казахстана, министру информации, каким бы он ни был русофобом, он запретил ему посещать Байконур. Восток – дело тонкое. Один из моих дедушек был знатным востоковедом. Не таким известным, но, думаю, даже выше уровнем значительно. Потому что читать надо между строк, понимаете? Никогда Оскар Умаров, каким бы он там выскочкой ни был, он бы не сказал таких слов просто так, понимаете, без разрешения. И давайте оценивать эти действия Оскара Умарова как, знаете что, как индикатор. Индикатор их настроений. Вот так вот. А, Хочу вообще сказать, что упадок царит у нас настоящий, несмотря на заверения Алексея Кудрина, главы счетной палаты, бывшего министра экономики. У нас упадок. Да, на 20% лучше, может быть, мы живем, чем в Советском Союзе. Но, извините меня, за 31 год с момента развала 20% меньше одного в год, да? Как-то успехи на букву Х, не подумайте, что хорошо. Ну вот, мягко говоря. У нас там полстраны в уличные туалеты ходит, или треть, сколько там вообще, да? Богатейшей страны мира. Вот. Министры, внуки министров, как вообще вот это вот стал вот этим министром, потому что был внуком того, а давайте уважухи ради, да? Может, внук немного не дотягивает, и может, там нужны везде профессионалы куда более серьезные. Вот, потому что читать надо между строк. И надо не кидаться камнями, если в тебя кинули грязью из-за забора. Надо подумать о целях, о дальнейших векторах развития, перспективах, да, как один говорил из Ставрополя, тракторист фигов. У нас одни вот какие-то вот
Вот. Речь идет об утере Казахстана. И Китай взялся за дело всерьез. Такаев не зря говорил о террористической угрозе и террористической атаке, потому что в этом варианте развития в дело вступает не ОДКБ, а ШОС, Шанхайская организация сотрудничества, главный в которой Китай. И Китай туда сейчас 100-200 тысяч человек перебросит вообще в момент. Просто поверьте. У него армия наподобие советской, транспортная система развита прекрасно, а численность армии там на сколько порядков выше, а? А советская армия всегда славилась вот своими транспортно-перебросочными делами. Вспомните ту же Югославию, Косово. Прекрасный марш-бросок с участием Юнусбека Евкурова, который сейчас вот в Ингушетии, там потом это всякое, да? До сих пор продолжается. По поводу этого, кстати, вот Рамзан Кадыров, глава Чечни, вот сейчас вот требует предъявить ему претензии, не ему, а вот озвучить претензии требует вот, от Ингушетии. Раздор на раздоре, раздор на раздоре. Некогда, ну вот и даже братья вот какие ссорятся и раздорничают. Вот так, вот что происходит. И знаете, что я вам скажу? На мой взгляд, действительно речь идет о внутреннем дуализме. Востоковедов у нас нет. А востоковедение у нас, знаете, какое? У нас теперь будут депортировать из страны не только за уголовные, но и за административные нарушения. То есть сила пока есть. Пока. Ну вот с разумом дело уже обстоит значительно на много порядков хуже. Не читают между строк, не смотрят вперед. Дмитрий Рогозин вот такие вещи говорит, и, а Казахстан — это врата России в Среднюю Азию вообще. А вы представляете себе, сколько славян там живет в Средней Азии? Что они сделали? Они казахов, не было там никаких 20 тысяч засланцев. Да, были десятки, сотни, может, провокаторов, сотня. Вот и все. Вот и все. Такие вот дела. Что ж, друзья, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Описание видео подскажет, как поддержать мой труд. А, Я опытный газетный журналист, 15 лет писал, был специальным корреспондентом в ряде изданий. Меня там мэр Собянин в 2013 году награждал, все такое. Вот смотрите, это здание гостиниц «Золотое кольцо», тут такое элитное местечко. Вот. И аналитику я даю достойную, поверьте. И к этому видео я подготовился всерьез, к этому аналитическому обзору, к очередному блистательному успеху нелицеприятнейшего и его команды. Посмотрите, кто они. Я ничего против господина Примакова, внука, не имею. Нет, не имею. Ну просто, вот. Картина маслом. Приплыли, дорогие друзья. Что ж, с вами была ваша видеогазета. Подписывайтесь, там все такое. Поздравляю вас, друзья, со Старым Новым Годом. Что бы то ни было, сохраняйте душевное равновесие. Да, это действительно, наверное, самый странный праздник в году, но давайте его встречать с оптимизмом и верой в лучшее, в перемены в лучшее, в торжество разума и доброго духа над глупостью, безумием и зажратостью отдельных лиц. Да, мы, может быть, на 20% кто-то стал жить лучше, но РФ — это жалкий огрызок того, что представлял собой во многом СССР. Потому что, да, и знаете, да, на 20% лучше бумага туалетная мягче стала, или канцерогенов в еде больше стало. А вы знаете, такое наблюдение, я наблюдателен, это помогает мне быть журналистом, вашим вестником. Уже не одно утро и не один вечер я наблюдаю туман над Москвой. Мороз при этом стоит серьезный, вот рука прям... Вот. И одновременно с этим сразу несколько родителей сообщило мне о том, что, ну, мы в разговорах рассказали, что у их деток кашель. Кашель хронический, никаких других симптомов острых респираторных заболеваний не наблюдается, но кашель хронический есть. И мелькает у меня в голове одно слово: травят нас. Травят, травят, травят. Друзья, никто не может обвинить меня в молчу, но
Хочу вам сказать, я маму спросил, ну, потому что важная же тема, на 20% мы лучше живем. Мам, скажи, так? Она сказала, ну, те, кого я знаю, да. Потому что люди трудятся, стараются, но это люди Москвы, больших городов, у которых больше возможностей. И то. А так в целом, знаете, мама сказала, я вас в пионерлагерь отправила, ребенок на смену стоил, знаете сколько? 5 рублей. Кормят, поят и так далее. Вернули, говорит, живыми. Но, говорит, завшивленными, говорит, грязными и но живыми. Вот такие дела. Вот. А сейчас Эрефистан. Пробуждайтесь. Вот. Хорошего настроения. С наступающим Старым Новым Годом. Пока.